военный. А в комиссии по культуре я, потому что 20 лет занимаясь уважением памяти воинов, павших в Крымской войне и первой обороне Севастополя, И я бы вас хотел попросить повторить за мной слова, которые мы повторяли, пока ждали этого момента 20 лет с, бо... с небольшим Севастополь, Крым, Россия. Давайте Севастополь, Крым, Россия. Севастополь, Крым, Россия. Севастополь, Крым, Россия. Спасибо. Я только что прибыл с блокпоста Турецкий вал. В ночь 26 на 27 февраля. Севастопольский Беркут, которого негодяй Ваков разоружил по фейсбуку. То есть он объявил приказ людям, которые три месяца обливались кровью, что они не сложены по фейсбуку. А вы знаете, что до этого угрожали не только самим Беркутам, угрожали их женам, угрожали их детям, угрожали их пожилым родителям. Сволочи с Майдана не гнушались никакими провокациями. Наш крымский ОМОН, когда вернулся, на него было 8 нападений. Два с огнестрельной встречной перестрелкой. Эту людей отправили домой сказать спасибо, в кавычках, за работу в Киеве. Они приехали сразу на похороны трех своих товарищей, и я присутствовал в это время. Люди плакали, люди кричали «Беркут!». Только сегодня мы кричим «Беркут!» с осознанием своей победы эйфорийной. А тогда они кричали «Беркуту спасибо!», потому что ценой смерти своих товарищей, ценой ранения 52 «Беркутов», а их всего лишь не так уж и много, это секретная информация, но все равно 52 раненых спецподразделений бойцов. Тогда были другие слова и другие слезы. Не слезы радости, слезы скорби. Но слава Богу, все хорошо. Так вот, 27 числа, Беркут Севастополя взял в руки оружие и сказал, мы больше не будем служить этим фашистам. Вышел на Чингар, Чингарский мост напротив Джанкоя. Вышел на Перекоп, на легендарный турецкий вал. И потом еще вышел к заводу Титана, Оказалось, что там еще одна дорога. И сегодня эти три блокпоста, и там еще есть дамба на Литовском полуострове, три с половиной, сдерживает натиск этого фашизма. Крым против фашизма. И я хочу, чтобы вы со мной вместе это повторили. Крым против фашизма. Крым против фашизма. Крым против фашизма. Дорогие товарищи, мы знаем, что, да, древняя русская столица Киев сегодня временно оккупирована этими фашистами. Ходят толпы по микрорайонам, и кто не отвечает им на их фашистское приветствие, бьет по голове, издевается, обирает, угрожает. Но я думаю, что Киев долго терпеть эту банду оранжевых не сможет. И не будет этого делать. До смешного! Одесская область хочет стать автономной республикой Ча... Крым, частью автономной республики Крым. Одесса! которая всегда говорила, что мы не первый город в империи, но и не второй, хочет быть частью, небольшой частью маленького Крыма. Вдумайтесь, миллионы людей на Украине, миллионы людей в России хотят жить вместе, пусть даже через вход под названием город Симферополь. Я еще хочу кое-что сказать. Я вот сегодня приехал из Симферополя, приехал с блокпоста, отмылся, побрился, жену на работу проведал, я ее неделю не видел, поцеловал в щечку одноклассницу. Приехал в родной город, практически Евпаторию, где 20 лет прожил без малого, служил на этих тарелочках космических вместе со своим коллегой. Это мой начальник штаба. Беру, беру газету и читаю. подленькое такое название. Подлинка. Кто хочет заехать на курорт, где гуляют в кавычках военные? И военный с российским флагом. Андрей Петрович, вы крыса? Даниленка крыса! Даниленка крыса! Да крыса! Андрей да не Петрович! Крыса! Андрей Петрович, Андрей Петрович знал, что он крыса, и делегировал Верховный Совет Украины такую же крысу господина Параскива. Этот человек, я ему полминуты посвящу и больше не буду, он не стоит нашего мнения и нашего праздника, на котором мы собрались. Но все же, еще в 2000 году, когда мы тут бегали с флагами против Сибриза, против этих учений НАТО, которые по легенде разрушают Республику Крым и межнациональный мир и спокойствие Республики Крым. Господин Параскев, говори мне лично, да что, я за то, чтобы были американцы на Донзлаве. Он тогда был депутатом, предпринимателем, мукой торговал. Будет как в Гиблартаре. Я говорю, тезка, я тоже Олег говорю, ну ты сволочь. Ты хочешь, чтобы строй проституток стоял здесь? Чтобы у тебя были налоги? А ты не понимаешь, как это отзовется в Крыму? Сколько людей потеряет своих близких? Только потому, что войска НАТО пришли в страну третьего мира. Потоптать ее. Что они приходят? Куда они приходят, американцы? Везде плохо. Поэтому еще один слоган. НАТО нет. НАТО нет. НАТО нет! НАТО нет! НАТО нет! НАТО нет! НАТО нет! Спасибо. Я еще хотел сказать напоследок, последнее. Все, все понимают, что происходит. Но некоторые волнуются, что будет, что будет дальше. Но я вам хочу сказать одну такую вещь напоследок. С Крымом ли, без Крыма ли, Восток Украины и Запад Украины жить вместе уже не будут. Уже не пойдет федерация. В лучшем случае конфедерация, где люди будут жить на западе Украины себе, а на востоке Украины себе. Сегодня идет перетягивание каната в отношении военнослужащих Украинской армии. Я прошу матерей, отцов военнослужащих Украины, которые находятся в Крыму, скажите сыновьям своим, вот вы неделю ничего не делаете, подождите еще неделю. У вас, в конце концов, есть главнокомандующий, какой-никакой Янукович. У вас, в конце концов, есть разум. Если вы хотите служить на Западе, будете служить там. Хотите служить на Востоке, будете служить там. Хотите служить в Крыму, будете служить в Крыму. Не делайте необдуманных поступков. И не подчиняйтесь фашистам из Киева. Они нелегитимны. Дорогие друзья!